все. Приходи, бабушка. Здорово. Здорово. У тебя чьи ворота? Платоновские. Платоновские? Бабу мою не видела? Нет, не видала. Как не видала? Не видала. Как не видала? Хотите, кто бабы? Ай, бабы, Идет. дай старое, одна кровать, особая, переножка, пуховая. Голо городу хожу, голо деву хожу, старую бабу лечу, чтобы бабушку найти, чтобы старую змею. Я взяла голову, по левое плечо, по румяное лицо. Здорово, девка. Здорово. Чьи у тебя ворота? А, нашего Ивана Витинские. Витинские? Слышал такую? Слыхал? Да. Баба потерялась, моя, не видела? Бабы. Видела я, с сумочкой пошла с каким-то мужиком. Мужиком? Да. Так я же вот мужик. Да. Другим? Красивее за тебя. Красивее, молодой. Куда ж красивее? Дай старое, одна кровать, особая, переножка, пуховая. Голо городу хожу, голо деву хожу, старую бабу ищу, чтобы бабушку найти, чтобы старую змею. Я сняла голову, по левое плечо, по румяное лицо. Здорово, девка. Здорово, бабы. Второй парень потеряли, еще рубаху петуха. У тебя чьи ворота? Жене? Не знаю, Чубаковский. Чумаковские? Чубаковский. Щелбаковские? Бабу не видела? Да. Где? Пошла солдатам пустять. Как? Ну, пошла. Ехала на охоту солдат. Овсянки грязные на пляж шубы. Пойду. Ши. А он меня, значит, за овсянку. Ой, старая, нет, одна кровать, особая, переножка, пуховая. Голо городу хожу, голо деву хожу, старую бабу ищу, чтобы бабушку найти, чтобы старую змею. Я взяла голову, по левое плечо, по румяное лицо. Тоже знает, где баба твоя. Ну, может, эта девка знает. Здорово, девка. Здравствуй. У тебя чьи ворота? Пашинский. Пашинский, бабу не видела мою? Люб, вставай. Хватит. Хватит. Ой, баба потеряла. Не видела бабу? Может быть, он да? Какая? О, похоже. Какая? Где? А, нет, не да, нет. Вот, вот сидит, вот. Не хотела, не стирала, не полоскала. Она. Ты уже забыла. А? Куда они? Ты что, твою маму не знаешь? Я не могу, их три, они одно лицо. А? Какой твою маму не знаешь? Ты еще вообще бабшу бабу не знаешь. Чего же ты портянки ходила собирать? Не-не. Ходила? Не-не-не-не. Ходила? Не сознаешься еще, а? Видишь? Ты что солдатам ходила по Не хотела продать, ну продам. Она солдатам портянки мыла, она кашу им варила. Пей. Хорошо, попросили и пошла. Как попросили? Как? А я на что? Попросили, пошла. А ты не просишь хорошо. Как? Только кричишь, Так у меня портянки тоже. На что рядом? На что? Я вот не хочу продать его. На что? Что, испугалась, да? Не давай. Зачем солдатам сперва не стирала? Почему? Ты враг. Скажи, кто ее накуплял? А кто тебе брошку такую купил, хорошую? Сосед. Сосед? А, сосед? А я тебе такой платочек подарил, а? Это ж ты купил, забыл разве? Я купил? Да. Не помню такого. Я Щедрого поступка. Сосед. А у меня денег нет, на что я тебе куплю? А нет, соседка мне сказала, вот, забери, принес твоему женек платок, мне подарил. Да. Так я отдаю назад тебе его. Да. Ты куда ходил? Почему? За что ты видел? Кому? А соседке. Я не покупал? Нет. О, Я ничего покупал платок? Да, покупал, да. Ну ты что, кума, Ты что, дуэлась? людям Ты покупала или не покупала? Покупал. Не покупала тебе ничего? прямо опять, крутишься, крутишься. Я ничего не покупал. Что вы, бабы? Я не покупал никакого платка. Не покупал никакого.
А ты не забыл, я сам рассказываю свою жену еще. А ты проси прощения. И ты проси. Ну что, мириться будешь? За что бил? Да? Ты же бил. Я больше не буду чужим бабам платки дарить. Я портанки стирать не пойду. Ну ладно. Помиримся? Ну,